Это действительно работающий народный способ избавиться от кашля без особых усилий и всякой химии. За один день избавляет от кашля и першения в горле. В стакан теплого молока добавьте небольшую щепотку соды, кусочек сливочного масла и чайную ложку меда. Все это хорошо перемешайте. Принимайте утром и вечером, и кашель как рукой снимет. Еще больше полезных рецептов у меня в телеграм-канале. Переходи по ссылке в профиле.